сказал Гендальф, мы не выбираем время, когда мы рождаемся, мы выбираем то, что делать с отведенным нам временем в этом мире. Поэтому задача найти себя здесь и применить себя в этом мире. Звезд в темноте, укажи заветный путь, сохрани тяжких путь средь теней, сотвори, и неземные чудеса пусть сияют небеса. отношусь к тому типу авторов, которые своим творчеством пытаются как-то влиять. Это не просто развлекательная какая-то музыка, это не какие-то там дешевая популярность. То есть я признаю, что моя музыка абсолютно не коммерческая, да. Я если хотя бы одному человеку понравилась какая-то вот песню, сыграл, хотя бы одному понравилась, я считаю, это уже как бы цель достигнута. Мои песни это как посыл какой-то. Возможно, не всегда понятный, потому что в последнее время очень вычурно и непонятно пишу. Вдохновляет больше всего какие-то вечные темы, которые будут ну, актуальны всегда. То есть, если даже при, послушать песни, то там нету таких слов современных достаточно, там, которые там, связаны там, с новыми технологиями, там СМС, всякие телефоны, поезда такого нету. Если, то есть можно и через сто лет почитать и это все, ну, послушать, и все будет понятно, о чем речь. Не надо каких-то специальных знаний, что это такое означает. То есть она не привязана к эпохе. І ліві терівними до ла чи Шелестить та бринить мостріла там, де сонце осяє, просто... Пісню трави затягнув, сумну, простягнеться до самого моря, дике поле до мене. мне хочется про драконов написать но в драконах не тех которые летают и все попали города и людей едят, а именно драконов, которые внутри находится человека. Ну, то есть метафорически, конечно, это какой-то крылатый огнедышащий дракон, но хочется как-то облечь это в образ такой, что это все-таки, ну, что происходит у человека внутри. Но это очень тяжело пока вообще, то есть это только как в форме идей, никаких ни фраз, ничего пока нету. Ну, такое, ну, естественно, еще очень много хочется чего потолки ему написать. Да будем диво сильмарил За темною стеною Я знаю, нам достанет сил И ты идешь со мною Когда я пытался э, писать э, роман, у меня было такое правило – не дня без строчки. На самом деле я даже писал в день по три страницы. Если ты хочешь написать песню, нам песню надо садиться и писать ее. То есть если у тебя идея какая-то есть, есть какая-то мелодия, или, ну, или все равно. Ты просто должен хотя бы тренироваться, хотя бы что-то для этого делать, а ждать музу, которая придет там, когда... А вдруг она не придет вообще, вдруг она тебе забыла. Если суждено песня родиться, то она родится. Иногда бывает даже вот садишься и ну, за час и, шу, и есть. Вот оно просто ниоткуда через тебя просто выливается. И все. Так же самое мелодии, ты просто ты можешь те же самую комбинацию аккордов играть миллион раз, но ты вот не услышал того, что надо. А тут ты вот как-то сел у тебя как-то правильно настроенные уши и там как-то чуть-чуть вот это и ты в этом в этом комбинации просто какой-то много раз сыгранной до этого ты услышал именно то что нужно. Я это существо, которое поставило себе такой задачей немножко освещать этот мир.